А вот в Индии иногда выпадает красный дождь. Над происхождением странного природного явления задумываются многие ученые. Одну из последних версий предложил астробиолог Годфри Луис. Он считает, что осадки в красный цвет окрашивают неземные клеточные структуры. Дожди алого цвета обычно идут после падения метеоров, заметил ученый. Мельчайшая пыль от осколков кометы придает дождю странный цвет. Я отмечу, в последний раз красные осадки были зафиксированы в индийском штате Керала минувшим летом. Они упадали всего 15 минут, но быстро окрасили землю и одежду людей. При этом очень напугали население.